Романский Антон в честь юбилея великого поэта Афанасия Фета. Весенний дождь. Еще светло перед окном, в разрыве облак солнце блещет, и воробей своим крылом в песке, купайся, трепещет. А уж от неба до земли, качаясь, движется завеса, и будто в золотой пыли стоит за ней опушка леса. Две капли брызнули в стекло, отлип душистым медом тянет, и что-то к саду подошло, по свежим листьям барабанит.